Сигрице Боже, помилуй раба Твоего, несешь Твоему Богу, несешь молтанса и думы на нашего, соженнар ты мадри творного, и сны смысле у Господи. Симфони на новый путь за несешь. Спаси Христе Боже. Спаси Христе Боже, спаси, Христе, Боже, спаси, Христе Боже. Ваше высокопреподобие, дорогой наш Игумен, дорогой наш Отец, поздравляем вас над лица братьев, Днем вашего пострига монашества английский образ. 33-летием в этот день, когда наша церковь прославляет всех святых в земле наших, просиявших, вы сподобились такого великого английского образа. Не, не, наверное, большинство святых, которых мы не знаем, но они святые, которых церковь не успела прославить, или по каких-то причинах и судьбах Божьих они не стали в календаре в нашем. Но их большинство святых. И вы знали и отца Макария, который ваш духовник, он тоже святой жизни. Многие святые, которые и матушки, и отцы, и владыки, они сейчас не прославлены, но Господь их прославил нетлением мощей. Например, архиепископ Орлам, ваш духовник, наставник, когда его могилка обвалилась, воды Павел доставал, открывал могилку и смотрел, что мощи нетленные. Даже мантия архиерейская целая. Хотя уже десятки, десятки, десятки лет прошло. Господь прославляет их. Это говорит о том, что на них почила благодать Святого Духа. И хочется вам пожелать башка одно в этот день. Как апостол Павел говорит, поминайте наставники ваши, которые проповедовали вам Слово Божие, взирая на кончину их, подражайте вере их. Потому что вы, батюшка, являетесь таким человеком. Который подражает вере. Потому что вы ничего от себя не говорите. Вы говорите, что такой-то, такой-то отец сказал, что такой то такой-то, такой-то. Вот так надо работать. Вот. Потому что вы живете преданием святых отцов. Хоть может даже не прославленных. Вот. И мы очень радостно, мы большую радость имеем, что через вас Господь действует, благодать Святого Духа нас собрала вторую неделю после Пятидесятницы. И мы вместе с вами молимся, учимся у вас, слушаем ваше слово проповеди, и которые вы подтверждаете своим житием. Так что я хочу вам пожелать еще, чтобы, как и лет, сколько уже, Верочки, лет пять, нет, точнее десять уже, чтобы, как 10 лет назад, к наш храм приходили святые, у нас Верочка в Бортничах, не зрячая, прихожанка нашего храма так и дальше, чтобы приходили святые прихожане, чтобы вы достигли святости. Может, мы их и не знаем, но чтобы они были у нас святые. Правда? Много и благое лето. От души поздравляю вас. И все, Господь вам пускай благословит. Господь. Да. Хор умножался у нас, как у чтобы был хор у нас. Так сегодня Господа. кому. Да, 33 да, да, да. и 3 красненькие. Спасибо, Спасибо, Господи. Дорогие мои братья и сестры, я всех вас благодарю. И вот как только в слове от Мелхиседека было сказано, что эти 33 года, поверьте, пролетели как один день. Поэтому из своей практики и из практики, из практики святых отцов, э, досточтимых людей. Это уже проверено. Э, старайтесь ежедневно жить так, как бы мы жили последний день. Творить добрые дела прежде всего. Э, э, любить, любить как можно больше всех. Один э, бачка очень тоже досточтимый отец Николай Фадеев такой был. Он говорил, если уже не можешь любить, то хоть потерпи. Хоть потерпи. И тебе зачтется в доброе дело. Так что терпите, любите, молитесь друг за друга, и так вы исполните закон Христов. А за меня, дорогие мои братья и сестры, прошу святых молитв. Прошу святых молитв за нашу братью. Прошу святых молитв к Божьей Матери, чтобы она своими молитвами, своим покровом покрыла нашу обитель и всех, кто живет здесь, кто приходит на молитву, кто участвует в строительстве этой, этой обители, дома Пресвятой Богородицы, чтобы она всемилостивая покрыла всех нас своим частным покровом и сохранила нас от всякого зла и утвердила в дело и всех добродетелей которые нас потом будут у нас свидетельствовать и они э, ляжут на веса которые называются милосердие Божие. спасибо вас господи дорогие